вмятина вот на двери и слайд. Ядро. Так, работаю вот таким вот через законный проем, таким вот инструментом, с поворотной ручкой, пробойничек, молоточек, фен. И поехали. И, как говорится, ребят, не забываем бодрячком, пацанчики. Вот промежуточный результатик. Сейчас отполирую и покажу дальше. Ну, все, ребят, закончил. Вот так выглядит. Вмятина вот здесь, лак чуть-чуть повредился. Вот маленькая такая точечка. Ну, все ровненько. Так вот. Не забываем, пацанчики, бодрячком, пацанчики, бодрячком. Скоро будет новые новости.
Так что пока на бодрячках. Всем пока, всем удачи.